заявление соболезнования мисс Маккарт была настоящим умницей, умеющим определять формулу для каждой ситуации. В 70 лет такой жизненный срок определяет человека, и обитатели заведения мисс Маккарт требовал поделить мне роль раньше назначенного времени. Все происходило беспокойно. Как любезно с вашей стороны. Все приготовлено и сложено. Можете посмотреть. Я рада, что вы приехали скоро, поскольку у нас есть очередь из 3-4 человек и освободившееся место должен пустить. Не сомневаюсь, что вы будете внимательны и не подумаете, что я каким-то образом наследую. Нет, конечно, мы все прекрасно понимаем. Мисс Маккарт купила дверь в комнату, которая в последний раз виделась с тетушкой. Комната выглядела как будто осиротевшей. Кровать была укрыта чехлом, в котором проступали тонкие сложенные фотографии галков. Стенной шкаф стоял с открытыми дверцами, и хранившаяся в нем одежда лежала теперь так же заботливо сложенная на кровати. Вы обычно всем этим распоряжаетесь. Я имею в виду, что люди делают с одеждой и вещами, спросила Агнес. Мисс Маккарт, как всегда, проявила свойственную Генри деланность и желание помочь. Я могу назвать вам 2 или 3 организации, с удовольствием принимающие такого рода вещи. У вашей тетушки была вполне приличная